Оплата проезда по безналичному счету производится в стационарных транспортных терминалах. Для оплаты за наличный расчет просят на остановке подойти к водителю. Движение держите сполочно.
Остановка площадь Первой Пятилетки. Уважаемые пассажиры, оплата проезда по безналичному расчету производится... Остановка Дом пионеров. Осторожно, двери закрываются. Остановка проспект Орджоникидзе. Предприятие «Городской транспорт» приглашает на курсы водителей трамвая и троллейбуса. Срок обучения 5 месяцев. Выплачивается стипендия. Обращайтесь по телефону учебно-производственного центра 227 33 22. Остановка Закалюк. Остановка улица Победы.
Остановка улица Восстания.